Аминь. И я хочу говорить о проявленном Царстве Бога. Я хочу говорить о проявленном Царстве Бога. Некоторые вещи я уже повторял. Вы знаете, вернее, говорил уже вам, но, знаете, я думаю, что пока мы не увидим проявленное Царство Бога в нашей жизни и в нашей земле, там, где мы живем, там, где мы работаем, вообще в наших семьях, то есть, я думаю, мы должны говорить об этом. Потому что Иисус однажды сравнил Царство Божье в различных притчах. Однажды Он сказал, что Царство Божье подобно горчичному маленькому семени. И оно падает, и потом растет и превращается в большое дерево. И как в прошлое воскресенье спикер говорил, что Бог наш есть Бог процесса. Мы хотим, чтобы все происходило быстро. Сегодня мы приняли Царство, завтра мы увидели Его проявление. Хотелось бы вам это? Друзья, не получится так. Не потому, что вы слабые в вере, не потому, что Бог этого не хочет, потому что Бог, Он уже оставил этот пример в Писании. И Он говорит, что Царство также подобно закваске, которую бросает женщина в тесто. Это маленькая закваска, но для того, чтобы тесто поднялось и вскисло, нужно время, нужны условия, правильно? Чтобы эта закваска, она заквасила все тесто, распространилась. Ну, то есть вы понимаете, да? Поэтому на самом деле нам хочется быстрых результатов, но Бог почему-то не заинтересован в этих результатах. У меня вопрос. Как вы думаете, почему Бог не заинтересован в быстрых результатах? Первое могу сказать, Бог не сказочник. И Бог прекрасно понимает, кто мы есть и из чего мы состоим. И Бог хочет, чтобы мы потрудились вместе с Ним. Потому что когда мы вовлечены в божественный процесс, тогда мы изменяемся. Это становится очень качественным. Вы понимаете? И знаете, что очень важно? Мы тогда начинаем ценить. Все, за что вы платите цену, вы это цените. Все, что вам достается бесплатно, ну, аллилуйя, это хорошая такая эйфория, но это проходит очень быстро. Но за то, за что вы заплатили цену, где вы действительно вложили свое сердце, свое время, свои финансы или еще что-то, вы знаете, то, где вы хотя бы заплатили что-то, вы будете ценить это. Вы будете благодарны всю жизнь, вы будете помнить это всю жизнь. Так ведь или нет? Аллилуйя. Поэтому Бог заинтересован в этом процессе. И на самом деле мы уже вовлечены в этот процесс. И когда мы приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, Царство Божье как семя уже внутри нас. Оно уже внутри нас. И оно желает возрастать, и оно желает желание Бога, чтобы Царство Его правление проявилось в каждой сфере нашей жизни. Вы знаете, что я заметил? Что большинство конфликтов, разделений, несогласий, ссоров, вообще всего-всего негативного, что происходит в жизни людей, я говорю сейчас о верующих людях, это происходит из-за того, что там отсутствует Царство Божье. В какой-то сфере оно присутствует больше, в какой-то сфере оно присутствует меньше, а в какой-то сфере его вообще нет. То есть это как закваска, она должна заполнить каждую сферу нашей жизни. И там, где Иисус не является нашим царем, несмотря на то, что мы приняли Его как нашего Господа и Спасителя, провозглашаем каждое утро Его господство, но Иисус, согласитесь, не в каждой сфере может быть нашим царем. Несмотря на то, что у нас правильное исповедание, несмотря на то, что у нас, мы правильно говорим Слово Божье. Друзья, если исповедание Божьего Слова в
в какой-то сфере вашей жизни не работает, знаете, что вам нужно сделать? Измените жизнь. Не меняйте исповедание. Исповедание может быть правильным. Жизнь может быть неправильная. Если нет проявления Божьего Царства в той или иной сфере, вы исповедуете, и ничего не происходит, измените жизнь. Спасибо за ваш аминь. Можно говорить аминь, если вы согласны. Хорошо? Потому что на самом деле Бог желает, иногда верующие, они берут исповедание Божьего Слова, они думают, что если мы будем толдычить, твердить, исповедовать, и все у нас изменится. Нет, друзья. Нужно поменять стиль жизни. Исповедание работает только при правильном стиле жизни. А что значит стиль жизни? Это когда мы подчиняемся господству царя. Иисус желает проявить свое царство. Не тогда, когда мы умрем и пойдем на небо, и нам скажут: вот, добро пожаловать в Царствие Божие. Я вижу на основании Писания, что Иисус в самом начале Его служения, Он учил учеников молиться, да? И одно из Его предложений, да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Молитва «Отче наш», да? Мы все знаем. То есть Бог, Иисус Христос, Он желает, чтобы Его Царство было проявлено здесь, на земле. Через кого Он хочет проявить это Царство? Через тебя и через меня Он хочет проявить это Царство. Аминь. Поэтому Иисус, когда был крещен в Иордане, Он стал сразу провозглашать Царство Божье. Вообще послание Иисуса Христа – это провозглашение Божьего Царства. Вы знаете, вы не можете отделить Евангелие Иисуса Христа от Царства Божьего. Вы знаете, удивительно, что сегодня произошло в церкви. Определенный развод. Развод, я имею в виду разделение. Что, мол, Евангелие – это одно послание, а Царство Божье – это другое послание. Но Иисус такого не делал, друзья. Он проповедовал Евангелие Царства Божьего. Невозможно отделить Евангелие, добрую, благую весть о любви Бога от Царства Божьего. Вы понимаете? Это очень важно, если вы понимаете, то поймите меня. Но на самом деле такое впечатление, что сегодня церковь отделила Евангелие от Царства. И мы не видим проявленного Царства Божьего в жизни многих верующих и также церкви, потому что нет правления царя в нашей вере. Потому что на самом деле Евангелие Царства Божьего, то, о чем проповедовал Иисус, Он проповедовал о Царстве доброго Бога, любящего Бога, всемогущего Бога, но все-таки царя. И мы забываем эти вещи. Мы можем назвать Его Отцом, мы можем назвать Его Папой, мы можем назвать Его Господом. Но, друзья, Иисус пришел, и Он проповедовал о царе. Вы со мной? Но мы просто выдернули главы. Вы понимаете, Иисус не проповедовал Евангелие процветания. Иисус не проповедовал Евангелие преуспевания, Евангелие исцеления, Евангелие любви, Евангелие благодати. Он не проповедовал это. Я могу сказать вам, это всего лишь главы из большой книги, которая называется Евангелие Царства Божьего. И некоторые выбирают главы, которые им нравятся, они читают, но это же Евангелие. Друзья, не вырывайте главы из всей книги. Вы понимаете? Сегодня церковь вырывает главы из всей книги, которая называется Евангелие Царства Божия. Тем самым мы делаем слабым Евангелие. Пресным Евангелием, лишенным силы. И мы говорим, где же сила Бога? Где же проявление Его славы? Очень просто, друзья.
Очень просто. Мы просто... Знаете, что нужно делать? Я верю, если мы хотим восстановить силу Бога в церкви, мы должны восстановить послание. Если мы хотим вернуть силу Бога в церковь, в нашу жизнь, мы должны восстановить послание. О чем проповедовал Христос? Что проповедовал Христос? Иисус проповедовал Евангелие Царства Божьего. И сила проявлялась. Если мы сегодня проповедуем какую-то из глав, если мы строим нашу жизнь на какой-то из главе исцеления, благодати или еще что-то, мы будем видеть, конечно, проявление силы, но очень ограниченно. Не так, как в жизни Иисуса Христа. Но мы хотим проявления Царства так же, как в жизни Иисуса Христа. Иисус проповедовал Евангелие Царства Божьего. Матфея 9 глава, 35 стих. «И ходил Иисус по всем городам и селениям, уча в синагогах их, проповедуя Евангелие Царства, и исцелял всякую болезнь и всякую немощь в людях». Вы понимаете? Он проповедовал Евангелие Царства. Поэтому если мы хотим вернуть ту силу, с которой действовал Иисус Христос, то нам нужно вернуть послание, которое проповедовал Христос. Он проповедовал Евангелие Царства Божьего. Аминь. И что такое Евангелие, друзья? О, мы знаем. Евангелие – это благая, добрая весть о милости и любви Божьей. Но кто из вас знает, что в Евангелие Царства нужно не только поверить, но Евангелию нужно покориться? Послушайте меня. В Евангелии нужно не только поверить, Евангелию нужно покориться. Многие христиане просто поверили в Евангелие, но так и не покорили свою жизнь ему. Я дам вам, по крайней мере, 2 места Писания, которые говорится о том, что мы должны не только поверить в Евангелие, но и покориться ему. Первое – это Римлянам 1 глава. Римлянам 1 глава. Смотрите, апостол Павел, он говорит такие слова. Очень интересное изречение об Иисусе Христе. И я прочитаю 3-4 стиха. «И открылся», давайте с 3, «о Сыне Своем, который родился от семени Давидова по плоти, и открылся Сыном Божиим в силе по Духу Святыни, через воскресение из мертвых, о Иисусе Христе, Господе нашим, через которого мы получили благодать и апостольство, чтобы во имя Его покорять в вере все народы». Вы понимаете, что слово «покорять» это здесь, в этом месте, это воинственный термин. Это термин, который используют в армии, военачальники, вообще в военном деле. Покорять. Покорять. Вы понимаете? Это употребление определенных усилий. Вы понимаете? Определенное насилие нужно сделать. И это то, что на самом деле мы переживаем, когда мы проповедуем или свидетельствуем Евангелие. Это усилие, так ведь? Вы делаете усилия, чтобы засвидетельствовать. Вы делаете усилия, чтобы победить неверие. Потому что мы всегда будем сталкиваться с противостоянием, когда мы несем благую весть Евангелия Царства. Вы понимаете, этот мир враждебен против Евангелия. Поэтому, когда мы действительно несем Евангелие, мы будем что? Мы будем переживать оппозицию. И когда мы приобретаем кого-то силой любви, силой благодати, то фактически мы покоряем эту душу Иисусу Христу. И слово вообще «покорить» буквально означает, знаете, когда побежденный, враждующие военные, да, когда побежденный понимает, что он побежден, он склоняет свое колено перед тем, кто победил его. Это буквально склонить колено. Это признать главенство и победу
этой личности над собой. Вот что буквально означает наше спасение, друзья. Это не просто эйфория от того, что наши грехи прощены. О, аллилуйя! Но на самом деле это говорит и подразумевает, что ты склоняешь свою жизнь перед господством Иисуса Христа, и ты позволяешь Ему быть Господом в каждой сфере своей жизни. Что ты должен прийти к такому состоянию, что не ты решаешь, что тебе делать, где тебе быть, но Он решает. Мы должны прийти в такое состояние нашей веры и отношений с Богом, где Он действительно может сказать: «Я царь» для Его духа, для Его души и для Его тела. «Я господин». Вы со мной? Это немножко отличается от Евангелия благодати. Вы понимаете? Это просто Евангелие Царства, которое проповедовал Иисус Христос. Это очень важно понимать, друзья. Это очень важно понимать, друзья. Поэтому второе место Писания, это первое послание к Коринфянам, 9 глава, 13 стих. Здесь тоже очень интересно и очень открыто говорится об этом. Смотрите. «Ибо, видя опыт этого служения», а опыт этого служения, это значит, там было служение пожертвования, то, о чем мы проповедовали, то, что мы слышали сегодня, да? «Ибо, видя опыт этого служения, они прославляют Бога за покорность исповедуемому вами Евангелию Христову». Вау! Вы видите, да? Эти ребята, они покорились, они не просто поверили в Евангелие Иисуса Христа, они покорились Евангелию Иисуса Христа. Аминь. Так что же такое Евангелие Царства Божьего или Евангелие Царства Небесного? Это благая весть Царства, которая заключается в том, что Бог, простив и искупив нас, приглашает нас встать под Его праведное правление в Его Царстве. Бог приглашает, чтобы мы стали под Его праведное правление в Его Царстве, которое Он желает принести на землю. И через это взять правление над всем человечеством. Очень важно понимать, что Бог царь. И у Него есть амбиции, друзья. Потому что вся земля Его. Она не наша. Она не принадлежит дьяволу. Вся земля, вся вселенная Его. И однажды Он потерял эту землю из-за нас с вами. Из-за человека. Но у Него есть амбиции. Он царь. Извините, Он Бог. И Он хочет вернуть себе свое. Он хочет вернуть человечество, Он хочет вернуть землю, Он хочет вернуть все. Вот для этого-то и пришел Иисус Христос, чтобы разрушить дела дьявола. Чтобы Бог мог вернуть все. И Он пришел не как Спаситель. Конечно же, Иисус Спаситель, но не во-первых Спаситель. Услышьте меня. Первый раз, когда в Евангелии вы встречаете Иисуса Христа, Его Дух Святой не представляет как Спасителя и как Господа. Не как Агнца. Вы удивитесь, друзья. И многие из верующих пропускают это. Я хочу, чтобы вы увидели это сами, своими глазами. Да? Потому что мы все: «О, Иисус Господь, Иисус Господь». Если вы увидите вообще риторику Иисуса Христа, Он не церемонился, как сегодня проповедники и евангелисты церемонятся с новообращенными и с людьми в церкви. Он говорит: ребята, вы хотите следовать за мной? Будьте готовы умереть за меня. Если вы не готовы умереть за меня, если не готовы растратить свою жизнь, вообще не следуйте за мной. Как вам такой призыв вообще? Но это риторика Иисуса Христа.
Он говорит, ребята, если вы хотите, он приводил притчи. Пойдет ли один воевать с 10 тысячами против 20 тысяч? Помните эту притчу? Это он относительно себе. Если вы пойдете, не оценив шансы, что вы можете погибнуть, вообще прекратите войну. Примиритесь и не делайте, не воюйте. Но если вы решитесь, тогда идите до конца. Вы понимаете? Иисус был очень радикальным в том, чтобы люди следовали за Ним. Люди, вы должны выбирать, чего вам будет стоить. Ваша репутация пострадает. Ваши родственники не будут аплодировать то, что вы прекратили блудить, пьянствовать, материться. Они не будут счастливы от этого, представляете? То, что вы начали жить святой жизнью, что вы стали честным человеком, не всех это удовлетворяет. Удивительно, свет и тьма. И вы думаете, откуда это? Просто ты стал верующим. Просто ты сказал, что Иисус твой Господин. И ты решил подчинить все сферы своей жизни Ему. И начались трудности. Иисус говорил, враги человеку не потому, что ты будешь с ними враждовать, а потому что свет и тьма. Вы понимаете? Просто посмотрите на риторику Иисуса Христа. Он был очень радикальным. Если бы сегодня мы призывали людей к Богу именно так, как делает Иисус, у нас бы не было проблем бы с людьми плотскими в церкви. Были люди посвященные, люди, которые действительно готовы идти ради Христа, не угождая делам своей плоти. Вы со мной? Аллилуйя. Так вот, Матфея 2 глава. Кем же Иисус вообще был представлен, во-первых? Кем же Он был представлен? Видите, у нас свое мнение. Спаситель, Господь, Агнец. Вторая глава. Я прочитаю с 1 по 6 стих. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, во дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся кто? Удивительно. Где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Услышав это, Ирод, царь, встревожился, весь Иерусалим с ним, и, собрав всех первосвященников и книжников народных, спрашивал у них, где должно родиться Христу. Они же сказали ему, в Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка. И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, правитель. Вы понимаете? Иисус появился, исполнив пророчество ветхозаветных, как царь, как правитель. Вы понимаете, друзья? Вот почему евреи не приняли его, потому что они думали, что он придет как Давид во всех обладунках. Украинское слово. Просто понравилось. Во всех доспехах, понимаете? И он просто сильный, он будет разрушать римское правление. И поэтому они ожидали, потому что они представляли именно царя. Удивительно, что евреи представляли царя, а церковь современная ожидает кого угодно, но только не царя. Она готова принять кого угодно, но только не Иисуса царем. Вы понимаете, у них была другая крайность, у современной церкви может быть другая крайность. О нет, он сильно воинственный, он сильно радикальный, он сильно вот так вот говорит, нет, давай сгладим углы, давай что-то вырвем из книги, но это же его книга, но возьмем вот эту главу, возьмем о благодати, возьмем об исцелении, возьмем о любви, возьмем о то. И мы лишаем силы Евангелия Царства Божьего. Но только на нем Бог поставил печать. На целостной книге. И эта печать имеет силу Духа Святого. И вы не можете вырвать что-то. Вы понимаете меня, друзья?
Мы ведь хотим правления царства в нашей жизни. Потому что в Царстве Божьем нет недостатка. В Царстве Божьем нет болезни. В Царстве Божьем нет нищеты. В Царстве Божьем нет неустройства, скандалов, спор, недоразумений, разделений и так далее, и так далее, и так далее. Вы представляете, что это царство может жить внутри вас, наполнить всю вашу жизнь, вашу семью, ваши отношения в семье и начать влиять на этот мир? Вау! Это то, что действительно, о чем говорит Иисус Христос, когда Он приводит притчи о Царстве Божьем. Что это реально. Вы же хотите это? 2 человека хотят. Ну, болейте тогда. Будьте атакованы демонами. Нуждайтесь в финансах, мигренями. Будьте атакованы. Как хотите, так и живите. Станьте религиозными людьми. Просто посещайте церковь и ставьте галочку, что все со мной хорошо, главное, что я буду спасен. Через скорбь и страдания пройду, очищусь, и со мной будет все хорошо. И главное, что я увижу царя. Друзья, Бог спас тебя и меня не для того, чтобы мы пошли на небо. Он хочет, чтобы ты и я, мы оставили след на этой земле. Не наш след просто, знаете, пастор Владимир оставил след. Нет, я хочу, чтобы люди, соприкасаясь со мной, они встретились с Иисусом. С Его силой, с Его воскресением, с Его праведностью. Потому что Он решил по какой-то причине жить в тебе и во мне. Почему? Потому что Он хочет вырасти внутри нас, так, чтобы, видя тебя, слушая тебя, люди могли соприкоснуться с Ним. Вы понимаете? Потому что Он в тебе. Его Дух в тебе. Ты помазан им. Для чего? Для того, чтобы пойти на небо? Нет, для того, чтобы Иисус был прославлен в твоей жизни и через твою жизнь. Чтобы ты мог прикоснуться к этому разлагающемуся миру. Чтобы ты мог так же, как Иисус, воскресить мертвого. Чтобы ты мог так, как Иисус, исцелить хромого. Дать слепому зрение, очистить прокаженного, благословить вдову. Умножить пищу. Как вы думаете, Иисус хочет это сделать через тебя? 100%. Иначе бы Он не оставил свои книги. Дела, которые я творил, каждый, верующий в Меня, будет творить тоже. Он бы это не сказал. Значит, мы призваны ходить в том, в чем ходил Христос. Аминь. А не просто пойти на небо. Так вот, если мы хотим правления Божьего Царства, кто-то с вас высыпается сегодня. Послушайте меня, вот что я записал. Правление или проявление Царства возможно тогда, когда правление Царя установлено в жизни. Проявление Царства возможно тогда, когда правление Царя установлено в жизни. Друзья, я скажу вам еще одну вещь. Принятие Евангелия, получение спасения, христианская жизнь и тому подобное без становления под реальное правление Бога является самообманом. Это и есть дух религии. Еще раз. Принятие Евангелия, получение спасения, христианская жизнь и все, что за собой несет привилегии христианской жизни, без становления под реальное правление Царя, Бога, Иисуса Христа, является самообманом. Вы со мной? Мы не можем отделить спасение от принятия Божьего правления в нашей жизни. В конце концов, концепция спасения подразумевает, что мы пойдем на небо, где Иисус царь вообще-то, где Он правит.
концепция спасения подразумевает, что мы придем все-таки в царство, где Он правит, где Он царь. Вы понимаете, друзья? Аллилуйя. Благая весть царства заключается в том, что Бог собирается править над нами. Я сейчас говорю, это просто как вызов, знаете, просто современным посланием церкви. Потому что как бы Бог претендует на то, что Он хочет вообще владеть нами. Но Он имеет на это право. Потому что Он искупил нас от макушки головы до подошвы ног. Вы понимаете, что вы не можете наполовину принадлежать Богу. Мы на 100% принадлежали дьяволу. Он был царем в воздухе, который правил нами. Так говорит Ефесянам 2 глава. Но сегодня через веру в Иисуса Христа, через искупительную жертву, мы перешли из царства тьмы в царство возлюбленного Сына, где Иисус должен править нами. Вы понимаете? Мы из одного царства перешли в другое. Друзья, я говорю сейчас о проявлении царства здесь на земле. О послании Царства Божия. Это то, что проповедовал и провозглашал Иисус. Это то, что провозглашала Церковь, апостолы. Почему и сила, и слава являлись там. Потому что они брали то же послание, которое проповедовал Иисус, и проповедовали то же самое. И я думаю, что церковь должна делать то же самое. Вы со мной? Невозможно, чтобы Царство Божие проявилось, если Иисус не царь моей жизни. Ну, абсурд, это нонсенс. Так ведь? Вы знаете, какая самая большая проблема христиан? Забывают это, да, это 100%. Мы забываем, забывчивость. Но еще. Ну, много. Я корневище сейчас скажу, хорошо? Забывает это так еще на поверхности. Но корневище. Это то, что нам не нравится, друзья. Но кто-то должен вам сказать это. Потому что мы хотим наслаждаться плодами Божьего Царства, не становляясь под правление этого Царства. Такого не бывает. Ну не бывает такое. Вы понимаете? Вы со мной сегодня? Так вот, самая большая проблема христиан – это независимость или своеволие. Это независимость или своеволие. Вы знаете, мы удивительные люди. Мы зато облекли вот свое своеволие и независимость. Бог мне сказал. Удивительные мы люди. Для того, чтобы все равно делать то, что мы хотим, мы еще прикроемся Богом. И чик-чирик я в домике. Все, Бог мне сказал. Поэтому то, что ты там говоришь мне, и у меня есть свое мнение, я имею отношение с Богом, Бог мне сказал. Знаете, что такое? За этим очень часто прячется своеволие и независимость. Вы знаете, что более всего труднее умертвить в нашем греховном, падшем человечестве, которое было распято на кресте, именно вот эту проблему. Вы можете справиться с грехом блуда, курением, отказаться от курения, от распития спиртного, от сквернословия. Повоевавши какое-то время, вы можете освободиться от этого. Но вот своеволие и независимость – это настолько завуалировано, потому что мы хотим жить так, как мы хотим. Вы знаете, нет ничего нового под солнцем. Это произошло в Эдемском саду.
И мы просто наследники вот этого греховного обещания. Но Иисус хочет разделаться это и разделаться в своей церкви с этим. Вы понимаете, друзья? Смотрите, Исайя 53 глава, 6 стих. Исайя 53. Известное место Писания, где Дух Святой через Исаию говорит очень важные вещи относительно нас с вами, относительно всего падшего человечества. Да? Он говорит здесь: все мы блуждали, как овцы. Все мы блуждали, как овцы. То есть, когда овцы блуждают? Когда над ними никого нет. Так ведь? Овцы блуждают, когда нету пастора душ их. Когда никто их не пасет. Сегодня такое современное христианство: мне не нужен никакой пастор, мне не нужна церковь, у меня пастор Иисус Христос, и Он меня пасет. Какое бесовское учение! Просто взяли какую-то непонятную супердуховность и выбрали это для себя, для того, чтобы оправдать свое своеволие. Друзья, если у вас нет пастора, который ходит на земле и несовершенный, то, скорее всего, у вас нет и царя Иисуса Христа над вами. Потому что царь Иисус Христос почему-то Ефесянам 4 глава именно поставил на земле апостолов, пророков, евангелистов, пастырей и учителей. Для чего? Для того, чтобы сделать всех остальных не рабами, а совершенными для служения Господу Иисусу Христу. Это значит, что без этих даров служения я не могу стать похожим на Иисуса. Но у вас так написано, прочитайте это место Писания. Иисус, которого все называют царем, Он почему-то делегировал свою власть, и Он поставил на земле апостолов, пророков, евангелистов, пастырей, учителей. Дальше вы можете читать, чтобы сделать их совершенными на дело служения, приготовить народ. Аминь. Вы понимаете, друзья? Поэтому все мы блуждали, как овцы. И это присуще каждому человеку. Через непослушание мы остались без пастора душ человеческих. Аминь. Дальше написано: совратились каждый на свою дорогу. Каждый — это значит каждый. Это является проблемой всего человечества. Мы лучше знаем, как нам жить, как поступать и так далее и тому подобное. Так ведь? Нам никто не указ. Вы согласны? Вам же не нравится, когда кто скажет: извини, сестра, вот то, что ты сделала, это неправильно. Кто ты такой? Я не чувствую осуждения, не чувствую вины. Бог мне этого не говорит. Но Слово Его так говорит. И кто-то может говорить в твою жизнь. Если в твою жизнь нет никого, кто мог бы говорить, друзья, мы с вами вот в этой категории. Овцы блуждающие, которые совратились на свою дорогу. Мы не ходим путями Божьими просто. Вы понимаете? Потому что из-за этого-то и пришел Иисус Христос. Написано: Господь возложил на Него грехи всех нас. Вы понимаете, что своеволие и независимость — это то, что отделяет человека от Бога. Это то, что разделило человека в Эдемском саду. А христианина своеволие и независимость отделяет от полноты Царства Божьего в его жизни. Вы понимаете? Если я в своей жизни хочу жить так, как я хочу, поступать так, как я хочу, и не позволяю никому говорить в мою жизнь,
я отделяю себя от полноты Божьего правления и проявления Христа в моей жизни и через мою жизнь. Вы со мной сегодня? Вы следите за мной? Конечно, не оптимистическая проповедь. Но это проповедь, которая призвана проявить Царство Бога в твоей и моей жизни. Это проповедь, которая призвана проявить Царство Божие в этом городе, в этой стране. И церкви нужно отрезвиться. Людям Бога нужно отрезвиться, вернуться в послание, которое имеет силу. Окей. Вы понимаете, что ходить своими собственными путями – это и есть грех беззакония. Ходить своими собственными путями – это и есть грех беззакония. Вот почему, когда Иисус, апостолы, провозглашали Евангелие Царства, первое, что они говорили – покайтесь. Покайтесь, остановитесь в том, что вы делаете. Покайтесь. Передумайте, измените образ мышления, повернитесь на 180 градусов, перестаньте делать то, что вы делаете, идти туда, куда вы идете, думать так, как вы думаете, перестаньте. Вот что буквально означает призыв покаяться. Основной посыл слова покаяться – изменить образ мышления. Изменить образ мышления, перестать думать, как плотской, греховный бунтарь, а начать думать, как Сын Божий, который склонил свое колено перед своим царем и сказал: теперь ты мой господин, теперь ты мой царь. Куда ты повелишь, туда я пойду. Как ты скажешь мне жить, так я и буду жить. Разбираясь в жизни христиан, консультируя их, знаете, что я вижу? Я вижу, что проблемы в сферах наших с вами происходят там, где нет главенства Христа. Споры, раздоры между мужем и женой, между братьями и сестрами, между начальниками и подчиненными, между пастором и прихожанином. Знаете где? Там, где Христос не глава нашей жизни. Там, где Иисус не царь, там будут проблемы у нас. Вы хотите решить свою проблему? Проверьте, вы стоите под царем. Все очень просто, не нужно обвинять никого. Извините, я скажу, может быть, для служителей СОЗа, но они тоже должны понимать это. Никакой СОЗа вам не поможет. Внутреннее исцеление не поможет, если Иисус не станет вашим царем. Сколько бы вам ни служили, как бы вам ни проповедовали, сколько бы проповедников не возложили на вас руки, если вы не станете под праведное правление царя и не будете просто послушны тому, что он говорит относительно той ситуации, ничего, никакая молитва работать не будет. Никакое исповедание работать не будет. Иисус сказал: ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его, все остальное приложится. Что это значит? Это значит, что когда мы ищем правление царя в нашей жизни, тогда все остальное, там, где Иисус царь, все остальное будет просто прилагаться. Будет исцеляться, будет восстанавливаться. Вы со мной? Я сейчас говорю о том, чтобы Иисус стал царем нашей жизни. Все очень просто. Просто подчиниться, покориться Евангелию, тому, что Иисус говорит. Там все прописано, все, что Иисус говорит, как относиться мужу к жене, жене к мужу, как относиться братьям к сестрам, как относиться к власти, духовной, политической, государственной, как решать конфликты между братьями и сестрами. Все написано.
Откуда, кажется, проблемы, если все написано, как поступать? Почему проблемы? Очень просто. Независимость и своеволие. А я хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно со мной мчалось. Это так просто. Вы понимаете, друзья? Я хочу, чтобы мы пришли под правление Христа. И тогда все станет так на свои места. Вы понимаете? Все станет на свои места. И мир в семье, и дети с Богом, и здоровые тела, и благословение, и все. Потому что когда мы ищем Его правление, Его праведного правления, Он говорит, все, что вам нужно, будет приложено вам. То есть не ты прилагать будешь усилия. Это само собой, это как пазлы, так раз и сошлись. Просто раз и сошлись. И ты думаешь, откуда оно? Я поступаю так, как говорит мой царь, и у меня вот это есть. Я поступаю, как мой царь, как говорит мне мой царь, независимо, что вокруг мне, независимо, что говорит мир, независимо, что говорят мои оппоненты, я поступаю, как велит мне мой царь. Потому что он обещал стоять за меня. И тогда все будет приходить в согласие. Он говорит, я даже врагов твоих сделаю друзьями. Представляете? Я даже врагов твоих. Мы бы вообще-то никогда бы их не простили, мы бы поставили их к стенке, ведро патронов, которое не кончается, и просто бы... Это шутка. Из жизни, правда. И расстреливали до тех пор, пока не простили бы. Но чувствую, что это до пришествия. Лишь бы патроны не заканчивались. Вы понимаете, мы хотим вообще-то, мы не хотим, чтобы враги примирились с нами. Мы хотим расстрелять их. Мы хотим, чтобы огонь Божий сошел на них. Или только я один хочу? Еще один человек хочет. Слава Богу, я думаю, один я грешник. Вы понимаете, внутри у нас живет вот это вот. Но когда мы становимся под правление царя, вы понимаете, когда мы склоняем свое колено, мы говорим, теперь не я судья, теперь ты судья. Вот как ты решишь, так и будешь. Решишь помиловать, я приму. Решишь простить, прощу. Все, что ты мне скажешь, я буду делать. Ты мой царь, ты мой судья. И когда мы склоняем свое колено под его праведное правление, все тогда решается. Вы понимаете, друзья? Аллилуйя. Тебе легко говорить. А ты знаешь, как меня обидели. Аллилуйя. Знаете, я прочитал, был такой проповедник, муж Божий, генерал Эван Робертс. И в 1904 году он просто, знаете, огромное пробуждение в Уэльсе было, которое захватило всю Англию, потом весь мир. То есть Азуза-стрит родилось из этого пробуждения, которое дало начало пятидесятническому пробуждению во всем мире. И Эван Робертс часто повторял такие слова: если церковь покорится Богу, то мир склонится перед Богом. Если церковь покорится Богу, то мир склонится перед Богом. Но если церковь не захочет подчиниться Богу, то Бог не сможет достичь мир, чтобы тот склонился перед ним. Вы понимаете, что от нас зависит спасение этого мира, спасение этого города? Классно, что мы молимся, классно, что мы проповедуем, но если моя жизнь не подчинена главенству Христа в какой-то сфере, проявление Царства Его силы, оно не будет явно. Вы понимаете, друзья? Я хочу не загрузить вас сегодня. Я хочу сказать, что это процесс. Чтобы мы были внимательны, то, что происходит в нашей жизни, что поднимается в нашей жизни.
И чтобы мы были внимательны и несли ответственность, чтобы мы то, что поднимается, мы испытывали, находится ли это под правлением Христа в моей жизни. Вы понимаете? Если это не находится, значит это находится под правлением дьявола. Все, что не находится под правлением Христа, будет находиться под правлением дьявола. Кто из вас хочет, чтобы дьявол правил вашей жизнью? Поэтому мы должны подчинить каждую сферу нашей жизни Христу. Там, где Христос, там нет дьявола. Он изгоняет его. Аминь. Хорошо, друзья. Надо закончить.